Здравствуйте! Вас приветствует салон про тату в городе Херсоне. Мы предоставляем все услуги в сфере татуировок и перманентного макияжа. Я всегда только за качественные татуировки и желаю всем клиентам изготавливать индивидуальные эскизы и подходить к этому делу с особой осторожностью. Вы делаете тату на всю жизнь, и она должна быть сделана хорошо и радовать вас каждый день. Это тату делалось э, также пигментом Eternal. Как видите, при хорошем заживлении краска имеет довольно-таки яркий сочный цвет. Если это черный пигмент, это действительно черный. Э, не так как у наших отцов, дедов. Черный цвет со временем становился зеленый, синий, голубой, какой угодно, но не черный. Я Юлия Репецкая, мастер пирсинга, татуажа, удаления татуировок, лазера. Я делаю пирсинг уже 6 лет, делаю все очень быстро, качественно и безболезненно. Поэтому советую всем приходить к нам в тату, вам все понравится, обещаю. К сожалению, бывает так, что бывают Нежелательные татуировки на теле, ошибки, э, которые приходится удалять, исправлять. Я обладатель одной из таких э, нежелательных работ на своем теле. И сегодня я испытал на себе процедуру удаления э, татуировки. Принес сам клиент, он подошел к нему правильно, поскольку это еще и первая его татуировка. Мне мастеру было очень приятно делать ее не какую-то маленькую взюку, как все любят сейчас выделяться, а действительно, чтобы первая татуировка была масштабной, большой, красивой, реалистичной и мастеру приятно с ней поработать. И в итоге клиент ходит довольный и под массой хороших впечатлений. То есть на следующие татуировки он будет идти с удовольствием. Приходите к нам в Джотаду, мы всегда рады всем и готовы помочь, чем только сможем.